Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя, мы прославляем Тебя, наш Бог, наш Царь. Мы здесь, на этом месте, пришли, чтобы почтить Твое имя. Мы здесь, на этом месте, пришли, чтобы поклониться Тебе, Господи, чтобы прославить Тебя от всего сердца, Бог. И мы благодарим и прославляем Тебя, Отец, слава Тебе, слава Тебе, честь Тебе, хвала и благодарение. Мы призываем Твою святую кровь, Отец, во имя Иисуса Христа, на наш дух, душу и тело. Мы призываем Твою святую кровь, Господь, на это место во имя Иисуса Христа. И мы благодарим Тебя, Господь, что действительно Твои небеса открыты. Мы благодарим Тебя, Господь, и пусть наши сердца, они также сейчас будут открыты для прославления Тебя. Пусть наши сердца будут открыты для того, чтобы соединяться с Тобою, соединяться с Твоим Духом, Божий, во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, что действительно Ты благой Бог. Спасибо Тебе, что Ты великий Бог, Отец, и Ты творишь все новое. Сегодняшний день Ты также приготовил что-то новое, Господи, для нас. Мы просим, благослови пастыря, мы просим, благослови то слово, которое будет посылаться, чтобы оно проникало до разделения духа и души, составов и мозгов во имя Иисуса Христа. Мы просим Тебя, Дух Святой, приходи на это место, чтобы Тебе действительно было легко здесь двигаться во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Святой, спасибо Тебе, славный Господи, спасибо Тебе, великий, слава Тебе, Отец, честь Тебе, хвала Тебе и благодарение Тебе. Аллилуйя Тебе, аллилуйя Тебе. Аллилуйя, Господь. Боже, Господи, слава Тебе, Господь. Любовь Твоя такая сильна, Боже. Любовь Твоя, Господь, сильна, Господь. Господи, научи, Господь, нас любить, Боже, как Ты, Господи. Мы восхищаемся Твоей любовью, Господь. Мы восхищаемся, насколько Ты нас любишь, Господь. Насколько Ты был готов сделать ради нас, Господь. Мы восхищаемся Тобой, Боже. Слава Тебе. Слава Тебе. Любовью и силой наполни жизнь мою. Всей жизнью моей Тебе я поклонюсь, всем сердцем моим. Тебе я поклонюсь и знаю и верю, Ты мой Господь, Ты мой Господь.
наполни жизнь мою любовью и силой, наполни жизнь мою. Тебе я поклонюсь всей жизнью моей. Тебе я поклонюсь всем сердцем моим. Тебе я поклонюсь и знаю и верю, Ты мой Господь. Ты мой Господь. Тебе я поклонюсь всей жизнью моей. Тебе я поклонюсь всем сердцем моим. Тебе я поклонюсь и знаю и верю, Ты мой Господь. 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 Тебе я поклонюсь всей жизнью моей. Тебе я поклонюсь всем сердцем моим. Тебе я поклонюсь и знаю и верю, Ты мой Господь. Ты мой Господь. Аллилуйя, Господь. Хвала и честь Тебе. Боже, слава Тебе, Господь. Мы поклоняемся, Господь, перед Тобой, Боже, перед престолом благодати, Господь. Мы поклоняемся, Господь, и верим, Господь, что мы поем, Господь, вместе с Твоими ангелами, Боже, на небесах. И ждем, Господь, ждем и надеемся, Господь. Боже, мы ожидаем Тебя, Господь. Мы ожидаем, Господь, Тебя, Боже. Наполни нас силой, Господь. Наполни, Господь, нас верой, Боже. Наполни нас, Господь, любовью Твоей, Господь. Чтобы на этом пути земном, Господь, держаться сильно Тебя, Господь. Хвала Тебе, Царь царей. Хвала Тебе, Господь. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Господь. Слава Тебе. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Мы поклоняемся перед Тобой, Боже. Мы воздаем Тебе славу и честь, Господь. Наполни жизнь мою любовью и силой. Наполни жизнь мою любовью и силой. Наполни жизнь мою любовью и силой. Наполни жизнь мою любовью
наполни жизнь мою. Отец, мы действительно нуждаемся. Пусть эта песня, это будет как зов к Тебе, как молитва к Тебе, Господи, потому что мы проходим различные ситуации, и нам необходима Твоя мудрость, нам необходима Твоя любовь, нам необходима Твоя сила, Господи. Отец, во имя Иисуса, чтобы являть Тебя, чтобы являть Твой характер во имя Иисуса Христа. Пусть эта молитва, она сейчас звучит к Тебе. Пусть эта молитва, эта песня, она идет к престолу Твоей благодати, Бог. Наполняй, чтобы, Господь, ни зависти, ни ненависти, ни раздоры, ни крики наполняли наши сердца, Бог, но любовь и Твоя сила, Бог, ибо мы нуждаемся в этом. Бог, мы нуждаемся, Отец, в Тебе. Мы нуждаемся в Твоих изменениях. Мы нуждаемся в Твоем характере, Иисус. Любовью и силой наполни жизнь мою. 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 Тебе я поклонюсь всей жизнью моей. Тебе я поклонюсь всем сердцем моим. Тебе я поклонюсь и знаю, и верю, Ты мой Господь. Ты мой Господь. Тебе я поклонюсь всей жизнью моей. Тебе я поклонюсь сердцем моим. Тебе я поклонюсь и знаю, и верю, Ты мой Господь. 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 Закроем наши глаза и будем молиться Господу и просить у Господа на самом деле то, что не хватает любому человеку на земле. Наполниться этой силой, любовью Господней. Она есть ключ всему. Любовь Господня коснулась моего сердца и твоего сердца. Его любовь, когда еще были мы грешны, коснулась моего сердца и твоего сердца. И Господь призывает каждого из нас, доколе мы живы на этой земле, и доколе есть дух в нашем теле, научиться нам иметь те же чувствования, как наш Иисус Христос. Научиться этой силой, любви Господней. Господи, благослови каждого присутствующего, каждого человека, который здесь находится, Господь. Благослови этой прекрасной силой, Боже. Тот, который еще ни разу не задумывался, что ему этого не хватает, пускай задумывается, Господи. Приобретая эту силу, Господи, мы приобретем много душ на земле, Господи.
о котором Ты пьешь, Господь, Ты думаешь каждый день, Господь. Ради этого, Господь, Ты страдал, ради этого Ты отдал свою жизнь, Господь. Боже, наполняй этой силой нас всех. Научи, Господь, нас правильно жить, Господь, на этой земле, имея в наших сердцах эту силу, которая разрушает, Господь, грех в нас, Господь, которая разрушает все обиды, Господь, которая разрушает все, Господь, негодование, Господь, что мы строили и творили, Господь, на этой земле. Наполняй, Господь, наполняй Дух Святой, наполняй Дух Святой каждое сердце, Господь. Хвала Тебе, Боже, хвала Тебе. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, слава Тебе. Иисус, сейчас Ты здесь, чтобы освобождать, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, чтобы исцелять, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, чтобы наполнять милостью, Господь, слава Тебе. Иисус, сейчас Ты здесь, чтобы научить любить. Иисус, сейчас Ты здесь, чтобы дать Твое Слово Божие народу Твоему. Иисус, сейчас Ты здесь, Ты прекрасный Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, Твой Дух Святой. Иисус, сейчас Ты здесь, Ты прекрасен, Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь, мы хотим прославить Тебя. Иисус, сейчас Ты здесь, Ты великий Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, наша встреча с Тобой, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, Твоя церковь ждет Тебя, Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь, Ты так дорог для нас, Господь Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь, Ты великий Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, новую песню хочу. Иисус, сейчас Ты здесь, наши сердца обращаются к Тебе, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, наши сердца к Тебе, Господь, обращаются. Иисус, сейчас Ты здесь, очисти наши, Господь, сердца, Боже. Иисус, сейчас Ты здесь, мы просим Тебя, Господь, очисти нас. О, Господь, Иисус, сейчас Ты здесь, Иисус, Твой Дух Святой, Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь, мы так нуждаемся в Тебе, дорогой, аллилуйя. Иисус, сейчас Ты здесь, мы просим Тебя, Господь, будь с нами, Боже, еще, аллилуйя, Иисус, Иисус. О, сейчас Господь Ты Иисус, здесь, Ты прекрасный Господь, аллилуйя, Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь, Мы поклоняемся перед Тобой, аллилуйя, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, Господь, Твоя Церковь Божия жаждет по Тебе, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, А если Ты видишь, Господь, что наши сердца холодели, Боже, Иисус, сейчас Ты здесь, обнови наш дух, Господи, аллилуйя. О, Господь, Иисус, сейчас Ты здесь, дай, Господь, опять желание гореть по Тебе, Боже, аллилуйя. Иисус, сейчас Ты здесь, Ты прекрасный Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь, Дух Святой, мы приглашаем Тебя, Господь. Иисус, сейчас Ты здесь, Приглашаем Тебя, Дух Святой, приглашаем, Господь.
Иисус, сейчас Ты здесь. Ты прекрасный Господь. Аллилуйя. Иисус, сейчас Ты здесь. О Господь, аллилуйя. Иисус, сейчас Ты здесь. Аллилуйя. Мы поем славу Тебе, Господь. Аллилуйя. Иисус, сейчас Ты здесь. Аллилуйя. О Иисус. Иисус, сейчас Ты здесь. Иисус, сейчас Ты здесь. Иисус, сейчас Ты здесь. День отдыха для Господа. Иисус, сейчас Ты здесь. Аллилуйя. Иисус, сейчас Ты здесь. Иисус, сейчас Ты здесь. Мы прославляем Тебя. Прославляю. Иисус, сейчас Ты здесь. Мы На сердца Ты смотришь, восхваляем Господи, на Тебя. сердца Божие. Иисус, сейчас Ты здесь. Разрушай, Господь, всякую, Господь, твердыню Божие. Иисус, сейчас Ты здесь. Все, что накопилось в наших сердцах, Господи, удали, Боже. Иисус, сейчас Ты здесь. Удали все, что мешает прославить Тебя, Господи. Приблизиться к Тебе. Иисус, сейчас Ты здесь. Иисус, сейчас Ты здесь. Иисус, сейчас Ты здесь. Господь, мы возвеличиваем Твое имя, Иисус, Ты Seigneur, здесь. nous allons ton nom de Jésus. Иисус, Иисус, Ты сейчас Ты здесь. Jésus, tu es parmi nous. О, Иисус. О, Иисус, Oh Jésus, коснись народа Твоего, touche ton peuple. исцели свой народ, Apporte la santé à ton peuple. Иисус, исцели свой народ, Господь. Guéris ton peuple, Seigneur. Tu es parmi Спасибо, Иисус. nous. Nous te remercions, Jésus. Наполняй наши сердца Remplis nos cœurs Духом Святым. au travers de ton Esprit Saint. О, Иисус. Мы величаем Тебя на этом месте, Иисус. Nous élevons dans cet endroit И мы смиряемся пред Тобою. et nous nous humilions devant toi. Ты Бог, Tu es le Seigneur. и Ты здесь. Tu es parmi nous. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Иисус. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. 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 Аллилуйя. Амен. На самом деле, Иисус здесь. Амен. Jésus est ici. Это самое важное, что может быть в церкви. C'est ce qui est de plus Когда important. Иисус здесь. Амен. Ce qui est de plus- Самое важное в церкви не когда пастор здесь. Нет. Ce qui est plus important, c'est pas quand le pasteur est là, mais Это quand Jésus est когда là. Иисус здесь. C'est quand Jésus est parmi nous. Амен. Amen. Ибо именно Иисус Христос имеет ответ на твои нужды. Parce qu'il n'y a que Jésus-Christ qui a la réponse Ибо à Он nos имеет besoins. ответы на мои нужды. Et lui qui a la réponse à Он mes имеет besoins. слово для тебя и слово для меня. Il a la parole pour toi et pour moi. Амен. Амен. Дай Иисусу еще раз большую славу. Acclamons pour Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Амен. Amen. Слава Богу. Спасибо Gloire à большое. Прославление большое. Спасибо. Пусть Бог благословит нас. Иисус здесь, и Он на троне. Амен. Амен. Пожалуйста, присаживайтесь. Пусть Бог нас Asseyez-vous, всех s'il vous plaît. благословит. Que le Seigneur nous bénisse tous. Амен. Amen. Будем продолжать тему, которую мы начали в прошлый раз. Название «Божественный порядок». Nous allons continuer le thème que nous avons commencé le dimanche passé. Le thème, c'est l'ordre divin. И это будет вторая часть Ça этой sera темы. la deuxième partie de ce message. И в этой части о чем я буду говорить? Dans cette partie, de quoi vais-je parler? Я буду говорить о Боге и о человеке. Je vais parler de Dieu et de la personne. Амен. Amen. Я буду говорить о Боге и о человеке. Je vais parler de Dieu et je vais parler de l'homme ou bien de la personne. Библия говорит нам, что Бог, Он всемогущий. La Bible déclare que le Seigneur connaît tout. Il peut tout faire. И Он самодостаточен.
Et il est autosuffisant. То есть он ни в чем не нуждается. Il n'a pas un besoin. И некоторые темы, которые мы с вами затрагиваем, D'autres thèmes que nous avons touchés avec vous, и мы всегда ожидаем, что мы можем знать мотивы, поступки Бога, и почему Он так сделал, и почему Он так не сделал. et parfois on a l'intention, on veut savoir les motifs de Dieu et ses actions, pourquoi il agit de la sorte. Нам нужно понимать одно, Nous devons comprendre une chose, что Его мотивы, que ses motifs, Его поступки, ses actions, многие из них нам будут неизвестны. beaucoup de ces choses, nous ne saurons jamais pourquoi il agit ainsi. То есть до конца нам будут не раскрыты. Jusqu'à fin, nous n'allons pas avoir la connaissance pourquoi il agit de cette façon. Потому что Он Бог. Parce qu'il est Dieu. Смотрите, что пророк Исаия пишет. Regardez ce qu'est écrit le prophète Isaïe. Исаия 55, Le livre du prophète Isaïe, le chapitre 55. 8 и с 8 стиха я читаю. Je vais lire à partir du 8e verset. Мои мысли не ваши мысли, Car mes pensées ne sont pas vos pensées, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. et vos voix ne sont pas mes voix. Но dit как l'Éternel. небо выше земли, Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, как пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Амин. Amen. Вы понимаете, что мы иногда пытаемся вовлекаться в такую-то тему, но мы понимаем, что до конца мы не сможем ее раскрыть так, как оно есть. Parfois, nous voulons aller dans un thème et nous pensions et nous voulons le découvrir jusqu'à la fin, mais nous ne pouvons pas aller au-delà de ce qui nous est permis de connaître. Или же то, что нам открыто, недостаточно, чтобы до конца все понять. Ou bien ce qui nous a été ouvert n'est pas tout à fait complet pour que nous comprenions le tout jusqu'à la fin. Возьмем такой пример. Je prends un exemple. Есть маленький ребенок, S'il y a un petit enfant, лет там 5-6, il a 5-6 ans, и ребенок видит папу, допустим, который берет чек, et l'enfant voit le papa qui prend un chèque. он чек подписывает, Papa signe le chèque и для банка, чтобы платить за машину, et который в кредите. il apporte le chèque dans une banque pour payer pour la voiture qu'ils ont pris à crédit. Ребенок спрашивает, может спросить, мама или там папа, ну почему ты эту бумагу подписали в банке? L'enfant peut poser la question, papa ou bien maman, pourquoi tu as signé ce papier et tu as remis à la banque? Ну, мама скажет, знаешь, вот, эта бумага, это вообще-то деньги. Maman peut expliquer que ce papier que tu vois là, c'est vraiment de l'argent. Вот. А эти деньги Et cet argent, нужно платить за машину, nous en avons besoin pour payer pour la voiture, которая наша, ну она нам до конца не принадлежит, qui est notre voiture, mais qui n'est pas encore complètement notre voiture. потому что Parce que если мы не заплатим, если я эту бумагу не дам, si je ne donne pas ce papier que nous ne payons pas, ну, полиция, хорошо так скажем, ну, как называется, эти, которые собирают, коллектор, ну, да? disons les collecteurs, Коллектор может прийти забрать эту машину. il peut venir et puis reprendre la voiture. Ну, представьте себе, вот, для этого ребенка, ему 5-6 лет, Et c'est un peu de comprendre pour cet enfant de 5-6 ans. эта вся математика будет понятна. Toute cette mathématique, est-ce que ça serait compréhensible pour Какая lui? связь между... Ну, понятно, если бы папа достал деньги, я бы понял, что он деньги дает за машину. Но он какую-то бумагу другую берет. Et là, l'enfant va se poser la question, c'est quoi la différence, c'est quoi le lien entre le papier que le papa a donné et la voiture? Si c'était de l'argent, j'allais comprendre. Вы понимаете? И ребенок должен понимать, что это как бы наша машина. Для ребенка это наша машина. Это наша машина. Pour l'enfant, c'est notre voiture. Elle nous appartient. Как же ребенку понять, что она ваша, но она не ваша до конца? Comment l'enfant va comprendre la voiture nous appartient, mais au fait, elle n'est pas notre voiture? Вы понимаете, то есть вам до конца вы не сможете этому ребенку объяснить, как оно есть. Vous ne pourrez jamais expliquer à l'enfant pour qu'il puisse comprendre tout ce processus. Но он может просто понять одну. Хорошо, Il peut согласен. comprendre une chose, То есть oui, je каждый comprends. месяц мама или папа дает деньги за машину. Это может запомнить. Chaque mois, papa ou maman
paye pour la voiture, ça l'enfant peut comprendre. Вы понимаете, то есть точно так же есть определенные вопросы, которые мы затрагиваем, C'est de la même façon qu'il y a certaines questions que nous touchons, как вопрос, допустим, сотворения, об общественном порядке, comme la question sur la création, l'ordre divin. это вопросы, которые мы до конца нет, я говорю о себе, да, я до конца не скажу вам, что было именно только так. Et ce sont des questions que moi, je ne peux pas vous dire aujourd'hui que ça s'est passé exactement de cette façon parce que je n'ai Но pas я cette делюсь connaissance. настолько мне открыто, Et je partage avec vous au moyen duquel celui qui m'est ouvert ce que j'ai compris. Amen. Amen. В Второзаконии 29 написано такие слова. Si nous prenons le livre de Deutéronome, le chapitre 29 et le verset 29, Написано, сокрытое принадлежит Господу Богу нашему, а открытое нам и сынам нашим до века, чтобы мы исполняли все слова закона. il est écrit, les choses cachées sont à l'Éternel, notre Dieu. Les choses révélées sont à nous et à nos enfants, à perpétuité, afin que nous mettions en pratique toutes les paroles de cette loi. Amen. Amen. Поэтому, когда мы затрагиваем вопрос о сотворении человека, Voilà pourquoi quand nous touchons la question de la création de l'homme, мы оказываемся в ситуации, когда мы говорим о чем-то, о котором мы не имеем на самом деле полный развернутый ответ. nous nous retrouvons dans une situation où nous parlons de quelque chose que nous n'avons pas toute la connaissance pour le comprendre. Однако же, Et de l'autre côté, в Библии дается краткий ответ la Bible donne une petite réponse по поводу сотворения человека. par rapport à la création de l'homme. Посмотрим Откровение 4:11. Nous allons regarder le livre d'Apocalypse, le chapitre 4, le verset 11. Откровение 4:11 написаны такие слова. Il est écrit ces mots. «Достоин ты, Господи, принять славу и честь и силу, ибо ты сотворил все, и все по твоей воле существует и сотворено». Il est écrit, tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Amen. Amen. В этом мы понимаем, что Бог, Он суверенен. Et nous comprenons que par ces mots que le Seigneur est souverain. Он делает все, что Он хочет. Il fait tout ce qu'il veut. Он делает, то есть, и Он не спрашивает совета у меня или у тебя, или, я не знаю, то есть, Он Бог. Il ne te demande pas conseil, il ne me demande pas non plus conseil parce que c'est lui qui est Dieu. И когда мы читаем с первой книги, с первого стиха Библии, Quand nous lisons le premier livre de la Bible, le premier verset, написано, вначале сотворил Бог. il est écrit au début le Seigneur a créé. И мы понимаем, что это не начало бытия Бога. Nous comprenons que ce n'est pas le début de la genèse de Dieu. Но, нет. Это начало сотворения. То есть le Бог début находится de la вне творения, Он начинает творить все остальное. Ça veut dire que le Seigneur se trouve hors de la création, il commence à créer. Аминь. Аминь. Поэтому Бог, Он не сотворил человека, потому что где-то у него там, то есть сердце болело, он как-то, ему скучно было, он, знаете, он как-то такой чувствовал себя, ну, как-то неуютно, без человека и так далее. Не в этом. Le Seigneur n'a pas créé l'homme parce qu'il lui manquait quelque chose et qu'il n'était pas à l'aise et qu'il n'était pas cherché à créer l'homme. Откроем с вами Деяния апостолов 17 главу. Nous allons ouvrir avec vous l'acte des apôtres, Стих 17, глава 17. le chapitre 17. Это слова апостола Павла. Et ce sont les paroles de l'apôtre Paul. Стих 24, извините. L'acte des apôtres, le chapitre 17, le verset 24 à 25. Апостол Павел, он говорит такие слова. Бог, сотворивший мир и все, что в нем, является Господом неба и земли. Он не живет в храмах, построенных руками людей, и не нуждается в том, чтобы люди служили Ему своими руками, как будто Ему что-то нужно.
Ведь Он сам дает всем людям. Аминь. То есть Он в нас. Le Seigneur est dans nous, il est écrit, le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui s'y trouve, étant le Seigneur du ciel et de la terre, n'habite point dans des temples faits de mains d'hommes. Il n'est point servi par des mains humaines, comme s'ils avaient besoin de quoi que ce soit. Lui qui donne à tous la vie, la respiration et toutes choses. Amen. Amen. Написано, что вот здесь Он, то есть Ему что-то не, то есть ничего Ему не нужно. Il est écrit ici qu'il n'a besoin absolument de rien. Как это так? Comment on peut le Тогда comprendre? зачем? Dans ce cas, pourquoi? Если ты Бог, тебе ничего не нужно. Si tu es Dieu et tu Ты n'as besoin de rien, самодостаточен. et que tu es autosuffisant, На этом прямой такой ответ я вам не дам. en cela, je ne pourrais pas vous donner une réponse directe. Но мы можем посмотреть некоторые вещи, которые помогут нам в наших размышлениях. Nous pouvons voir certaines choses, certains passages qui pourront nous aider dans la compréhension de cela. Тот факт, что Богу не нужны люди, чтобы помогать Ему, Le fait que le Seigneur n'a pas besoin des humains pour l'aider, также отражается в Псалме on peut également le lire dans le livre des psaumes, 49. le psaume 49. 49 псалом, en français, ça va être 50. En français, ça sera c'est le psaume. 10 стиха читаю. Je vais lire à partir du verset 10. Ибо мои все звери в лесу, и скот на 1000 гор, знаю всех птиц на горах, и животные на полях предо мною. Если бы я взалкал, то не сказал бы тебе, ибо моя вселенная и все, что наполняет ее. Le psaume 50, le verset 10 au verset 12. Car tous les animaux des forêts sont à moi, toutes les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs m'appartient. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas. Amen. Amen. То есть, вот, если бы даже, грубо говоря, то есть он от человека ничего не требует. Il dit même s'il avait besoin, mais il ne Потому что demande rien. он все знает, он все создал, все, что есть, это его, он говорит тебе, это мое. То есть зачем мне человек как такового? Il dit, il connaît tout, c'est lui qui a créé tout. Et dans ce contexte, il dit, pourquoi j'aurais besoin de la personne pour demander une aide? Это должно помогать нам в нашем христианстве. Ça doit nous aider dans notre vie chrétienne. Понимать место Бога. Comprendre la place de Dieu dans nos vies. Потому что времена мы ведем себя словно, если бы не я бы Бог бы, ему там так скучно было бы этому Богу просто. Радуйся Бог, что я к тебе пришел. Parfois, on se comporte comme si on disait à Dieu, si je n'étais pas là, je ne sais pas comment tu allais être là-bas, sois content que je suis venu à toi. Нет, это не так. Non, ce n'est pas de cette façon-là. Бог, Он самодостаточен. Le Аминь. Seigneur, il a tout, il est autosuffisant. Он не страдает, так скажем, одиночеством. Il ne souffre pas du fait qu'il est seul. Нет. Non. Потому что мы видим, что есть Троица. Et nous voyons qu'il y a la Trinité. Бытие 1:26 написано. Et quand nous voyons le livre de Genèse 1, il est écrit 1:26. И сказал Бог, 26. сотворим человека по образу нашему, по подобию нашему. et dit le Seigneur, créons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Написано, не сотворю, сотворим. Il est écrit, je crée, non, il dit créons. Сотворим. То есть здесь мы уже видим намек на Троицу. Ici, nous voyons déjà une référence au fait de la Trinité. Amen. Amen. И давайте откроем Евангелие от Иоанна, 17 главу. Nous allons ouvrir Иоанна, l'évangile de Jean, 17 главу, le chapitre 17 и стих 5. et le verset 5. Написано такие слова. Это Иисус говорит. И ныне, то есть он к Отцу обращается, и ныне прославь меня ты, Отче, у тебя самого славою, которую я имел у тебя прежде бытия мира. Ici, c'est Jésus qui dit à son Père, il dit à son Père, et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi, même auprès de toi-même, de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde fût. Значит, Иисус был прежде бытия мира, то есть прежде творения, он уже был.
Ça veut dire que Jésus existait avant la création du monde, avant la création de tout ce que nous voyons. Amen. Amen. Poeta mukada bogo gawrit satvarim, Voilà pourquoi quand Dieu dit créons, mui dapuskayem. nous Что comprenons, Иисус был в совете, о котором Бог говорит, сотворим. И тут мы. Иисус есть там внутри. et nous comprenons quand le Seigneur dit créons, nous comprenons que Jésus était également dans le conseil qui a créé l'humanité. Возможно, эта тема может быть как скучная, но оно, если вы поймете правильно, она закрыт фундамент. Знаете, мы должны всегда бежать такие темы, и там есть вещи, которые ты должен поставить как твердо, они должны просто стоять у тебя. Peut-être que ce thème n'est pas aussi un thème que nous connaissons des thèmes les plus populaires, mais c'est un thème qui permet de mettre la base, de mettre un bon fondement pour comprendre les choses. Amen. Amen. Итак, мы поговорили с вами о Боге. Et nous avons parlé de vous, de Dieu. Повторяю, Je répète, одно из имен Его «Я есмь тот, который есмь». un des noms de Dieu est « Je suis celui qui est Amen. ». Amen. То есть, вот, «Я есмь, который я есмь». Je suis celui qui est. В начале это Бог, как в начале сотворил Бог небо и землю, там Бог, это слово «Элоим». Et au début, quand on dit au début de la création, le nom de Dieu qu'on utilise, c'est le nom de Elohim. Который является как бы тоже Бог всемогущий и Бог во множественном числе. Et qui veut dire Dieu qui peut tout faire et Dieu au pluriel. Мы посмотрели с вами, что Бог сказал, что Он не нуждается ни в чем. То есть Он как Бог, Ему классно даже как Бог, просто. Et nous avons vu avec vous, en tant que Dieu, il n'a pas besoin de qui que ce soit. Il est autosuffisant en tant que Dieu. Но однако же Библия Mais la Bible déclare, приоткрывает нам некоторые нюансы, которые могут помочь нам увидеть ясность. et la Bible nous ouvre certaines nuances qui vont nous permettre d'apporter lumière là-dessus. Библия говорит нам, что Бог создал людей La Bible déclare que le Seigneur a créé les humains для себя и для своей славы. pour lui-même et pour sa gloire. Давайте откроем с вами Колоссянам, первую главу. Nous allons ouvrir le livre de Colossiens. Колоссянам 1:16. On va prendre 1:16. Я читаю много места Писания, чтобы вы это были, вы просто видели, что из Библии, не просто я буду рассказывать. Ибо им создано все, что на небесах и что на земле, видимое и невидимое, престолы ли, господство ли, начальство ли, власть ли, все им и для него создано. Amen. Je lis le livre de Colossiens, le chapitre 1, le verset 16. Car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité. Tout a été créé par lui et pour lui. Amen. То есть все им создано. То есть, поймите, все им и для него. Tout a été créé par lui et pour lui. И в этом все есть также человек. Et en cela, il y a aussi l'homme qui est à l'intérieur. То есть мы можем включить, что человек также создан Богом для Бога. Et nous pouvons également inclure que la personne, l'humain, a été créé pour Dieu. Amen. Amen. И посмотрим Исайя 43. Et nous allons voir le livre d'Ésaïe, le chapitre 43. Стих 7. Et nous allons voir le verset 7. Написано: каждого, кто называется моим именем, кого я сотворил для славы моей, образовал и устроил. Исайя 43, 7. Есть такой? Нет? Ésaïe 43, le chapitre 7. Il est écrit que chacun que j'ai appelé par mon nom a été créé pour ma gloire. Амен. Amen. Итак, мы увидели из Библии, по крайней мере, что Бог создал человека для себя. Nous avons vu de la Bible que le Seigneur a créé la personne, l'humain pour lui-même. И второй момент, для своей славы. Il a également créé pour sa gloire. Это ни в коем случае не означает, Et cela ne veut pas dire что Бог
Знаете, иногда у нас есть такое понятие, как бы слава, да, ну, как наши государи, ну, как, знаете, правители, знаете, слава КПСС, все, там, не в этом. Et parfois, nous avons une idée, la compréhension, la gloire de KPCS, de l'URSS, ou bien la gloire de notre gouvernement. On ne Или parle pas там, de cela. особенно тоже в африканских странах, знаешь, президент там он ходит, вот все, ну, сильно не отличаются от, вот, все, которые работают на госпредприятиях, такие силой там на улице, и вы там флагами машете, мы любим, там все стоят, там поют. Когда кортеж проезжает, рвут эти бумаги, знали бы я, как я тебя люблю. C'est comme dans certains pays africains, quand le président doit passer, il demande à tous les fonctionnaires de venir l'accueillir, de dire que nous t'aimons, nous t'adorons. Dès qu'il passe, il déchire tout ce qui a été fait pour lui. И поэтому, когда мы читаем, что в Исаии 43:7, что человек создан, и который образовали и утвердили для своей славы, то есть для Божьей славы, это не означает, что вот Богу, он настолько там одинок, что он уже кто-то ему пел дифирамбу, о Бог, какой ты велик, то, вот. Это, так нам кажется, да, что, вот, что если мы не поем Богу, то там он умирает просто от скуки. Et comme il est écrit dans le livre d'Ésaïe 43, le chapitre 7, que Dieu a créé la personne ou bien l'humain pour sa gloire, ne veut pas dire que sans cet humain, le Seigneur va se retrouver seul. Voilà pourquoi on doit chanter pour lui. Non, c'est pas cela. Поэтому мы должны ему петь, мы должны ему, как сказать, развлекать чем-то. То есть вот, иногда так кажется нам. Parfois, on a l'impression que nous devons le distraire, nous devons chanter pour lui pour qu'il ne soit pas seul. Собираемся на прославление в церкви здесь, вот. Иногда тут, слава Богу, братья и сестры тут репетируют, приходят, все дают, что не могут, и в зале. Это. Parfois, le groupe de louanges vient ici, ils font des répétitions. Toi qui es dans la salle là-bas, Они tu t'assois. хотят, чтобы мы вместе пели. Мы думаем, все, я сегодня петь не буду, я посмотрю. Точно Бог, ему скучно будет. Et le groupe de louanges veut nous amener Точно dans Богу l'adoration. скучно будет сегодня. И Мой toi, tu голос ничего, даже ноту ни одну не услышит он Il dit сегодня. qu'aujourd'hui, ma bouche, il sortira aucune note de ma bouche aujourd'hui. Посмотрю, как Je он vais там regarder. соскучится, без моего голоса. Je vais voir comment le Seigneur, ça sera vraiment. il Видишь, sera как он seul. с трона падает? Voilà comment il tombe de son trône. Видишь, он чувствует, что я ему не пою, он упал с трона. Tu vois, il comprend que moi, je ne prie, je ne chante pas pour lui. Il va tomber de Временами son так trône. нам кажется, мы так ведем себя словно так. Parfois, on a l'impression, ou bien c'est comme Это ça qu'on не se так. conduit. Non, c'est pas comme ça. Это не так. C'est pas comme ça. Все, что мы делаем, Tout ce que nous faisons, это нам во благо. tout ce que nous faisons, c'est bon pour nous-mêmes. Амин. Amen. То есть, пой, не пой, приходи на собрание, не приходи, Бог остается Богом. Chante ou ne chante pas, viens au culte ou bien ne viens pas, le Seigneur demeure. Seigneur. Служи ему, не служи. Ты будешь молиться? Нет, я устал молиться. Мои проблемы все. Бог, я хочу, чтобы ты почувствовал, как я обижен. Servir Dieu ou ne pas servir, prier, ne pas prier, et dire au Seigneur que je ne veux pas prier pour que tu saches comment je suis en colère contre toi, ça ne change absolument rien par rapport à Dieu. Дело в том, что мы созданы для славы Божьей. Vous savez, nous avons été créés pour la gloire de Dieu. Другими словами, D'autres mots, когда мы правильно воспринимаем, что такое слава Божья, quand nous comprenons exactement ce que ça veut dire la gloire de Dieu, другими словами, у нас есть благодать от Бога, d'autres mots, nous recevons une grâce de la part de Dieu воздавать Ему славу за все, благодарить. pour lui donner la gloire et de lui remercier pour tout. И то, что мы Ему отдаем славу, благодарим, это созидает нашу жизнь. Le fait que nous lui rendons grâce, c'est ça qui crée notre vie. Аминь. Аминь. Вот секрет. Voilà le secret. То есть у нас есть, Бог открыл, не всем сейчас, есть люди, которые закрыты это. Тебе и мне Бог открыл, Бог дал по благодати, по милости. Это понимание. Мы благодарны Богу за жизнь, за дыхание, за все. И когда человек благодарен, эту благодарность, которую мы как фемиан возвращаем к Богу, именно это обратно к нам приходит для созидания, для устроения нашей жизни. Et quand vous et moi, le Seigneur nous a permis par sa grâce de comprendre cela, quand nous le remercions dans tout ce que nous faisons, ces reconnaissances, ces remerciements qui remontent vers le Seigneur comme des accents reviennent pour édifier notre vie. Поэтому
Voilà pourquoi, как мы читали еще раньше, comme nous avons lu avant, что там написано, что il est écrit, Бог не все открыл человеку. Человек не все понимает, чтобы человек мог соблюдать закон или заповеди Божьи. le Seigneur n'a pas tout ouvert ou bien donné la connaissance à la personne pour que la personne puisse accomplir toute la loi. Аминь. Amen. Потому что Parce que мы должны понимать одно, то, что я объясняю. nous devons comprendre une chose. Временами нам кажется, Parfois, nous avons l'impression что Бог сильно страдает. que vraiment le Seigneur, il souffre beaucoup. Я сейчас говорю именно немножко о аспекте, о Боге, как, то есть понятно, что Бог нас любит, поймите правильно, да? Надо каждую тему понимать правильно. О чем я говорю? Я не говорю, что Бог не любит нас. Бог любит нас. J'aimerais juste qu'on comprenne une chose, je parle d'un autre aspect. Ne pensez pas que je veux dire que le Seigneur nous aime pas. Le Seigneur nous aime. Иногда люди говорят так, Parfois, les gens disent, что Бог создал человека, потому что чтобы был объект, кому любовь отдавать. То есть, ну, чтобы Божья любовь изливаться, да, кому-то отдавать эту любовь. les gens parfois disent que le Seigneur a créé les humains pour qu'il y ait quelqu'un à qui il va donner son amour. Согласно по богословскому говоря, это неправильно. Par rapport à l'enseignement biblique, ce n'est pas correct. Возможно, ты говоришь так, возможно, я говорю так, но это неправильно. Peut-être tu le disais, peut-être moi je le dis, mais ce n'est pas juste. Бог, Он есть любовь. Dieu est lui-même amour. У Него нет любви. Il n'a pas l'amour en lui. Поймите правильно, да? Comprenez très bien. Он есть любовь. То есть, вот, Il est Он amour. есть любовь. Dieu est amour. Повторяю мысль. Je répète l'idée. Вот, вся любовь, если можно взять, если полнота любви, если вот все можно взять, это Бог. Tout l'amour, s'il faut le prendre au complet, c'est ça Dieu. Другими словами, даже та любовь, которая есть в твоем сердце, D'autres mots, même cet amour qui est dans ton cœur, она уже в Боге есть. То есть, elle est déjà en Dieu. прежде нежели она будет у тебя, она уже в Боге есть. Avant qu'elle n'apparaisse sur toi, elle était déjà en Dieu. Нету такого, что Бог, да, допустим, есть у Бога, допустим, Бог есть, у Бога есть много любви, он берет вот любовь, он дает Руслану, и вот, когда Бог дал Руслану любовь, у Бога там теперь эта ячейка не достается, да, типа, что он взял, отдал, и у него там пустота, поэтому Богу, чтобы заполнить эту пустоту, постоянно, ему нужен Руслан. Et il n'y a Вы pas, понимаете, о чем речь идет? Это не так. ne comprenez pas que comme si c'est Dieu qui avait l'amour, qu'il a donné une partie de cet amour à Ruslan, et que maintenant, la partie qu'il a donnée ne vienne pas compenser, il a besoin de Ruslan pour compenser ce vide-là. Когда Non. Бог дает любовь, Quand le Seigneur donne l'amour, это заполняется автоматом. То есть, как бы, постоянно он full любви. ça veut dire que ça se remplit automatiquement, il est tout le temps full de l'amour. Аминь. Amen. Постоянно у него любовь хватает. Il a tout le temps en permanence assez d'amour. Но кому нужна любовь? Это мы. Qui a besoin de l'amour? C'est nous autres. И так как нам нужна любовь, не ему, именно нам нужна любовь, нам нужно к нему приходить и черпать от него. Et comme nous avons besoin de l'amour, c'est nous qui devons aller vers le Seigneur et demander et chercher à boire de cet amour. Поэтому Бог не нуждается, чтобы его любили. А то если его не любят, он не будет Богом. Et en passant par là, on peut dire que le Seigneur n'a pas besoin de l'amour pour dire que si on ne l'aime pas, il ne sera pas Dieu. Поймите правильно, если это предложение вот, отрезать, где-то сказать, это как я говорю, ересь, да? Если тему не прослушать всю. То есть, поймите, то, что я говорю, это по теме, поймите правильно. Нельзя брать из контекста какое-то предложение, Бог скажет, что Бог не нуждается, чтобы вы его любили. Все, слава Богу. Я чувствовал, зачем его любить? Он же не нуждается в моей любви. Et comprenez, il faut écouter tout l'enseignement. Si vous prenez seulement une partie, les gens peuvent comprendre, ils peuvent penser c'est un faux enseignement. Je savais pourquoi le pasteur dit que Dieu n'a pas besoin qu'on puisse l'aimer. Vous devez comprendre tout l'enseignement, je parle dans le contexte. Amen. Amen. Поэтому Бог Voilà pourquoi есть любовь. Dieu est amour. И Он дал нам, Et il nous a donné, как людям, comme des humains, частичку этой любви. une partie de cet amour. С такой возможностью, Avec cette что она possibilité приумножается. qu'elle peut se multiplier. Это одно из, я об этом когда-то говорил, я помню, что был день семьи здесь. J'avais parlé déjà de cela, je crois, quand on avait la fête de la famille. Это
фактически единственная субстанция, когда ты отдаешь, оно тебе еще больше приходит. C'est la seule substance quand tu donnes et te revient encore en plus. То есть не такое, что я даю любовь, и мне самому мало останется, кто знает, поэтому лучше. Нет, это такое же. Отдаешь, больше тебе приходит. Отдаешь, больше тебе приходит. C'est pas comme si je donne l'amour, moi-même je suis en défiance de l'amour. Non. Plus que vous donnez l'amour, plus vous recevez de l'amour. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Бог самодостаточен. Le Seigneur est autosuffisant. Он не нуждается в человеке, чтобы быть Богом. Il n'a pas besoin d'un humain, d'une personne pour être Dieu. Но написано, что Он сотворил все и для себя. Il est écrit, il a créé tout pour lui-même. И чтобы показать тебе, насколько Он C'est juste pour te montrer дорожит человеком. que le Seigneur chérifie l'homme. Потому что если Бог не нуждается в человеке, как таково, чтобы быть Богом, Si le Seigneur n'avait pas besoin de la personne comme quoi pour devenir lui-même Dieu, это ни в коем случае не означает, cela ne veut pas dire что человек Богу безразличен. et que le Seigneur n'a pas d'égard par rapport à l'humain. Вы поймите правильно, да? То есть, Comprenez bien. вот, это не равнозначно. C'est pas la même chose, c'est pas égal. Библия говорит, La Bible déclare что Бог все сотворил. Мы с вами это видели прошлую тему. que le Seigneur a tout créé. Nous avons vu le dimanche passé. Но когда речь шла о человеке, Quand il fallait créer l'homme, написано, что Бог взял прах земной. il était dit que le Seigneur a pris la poussière de la terre Он вдунул et qu'il a soufflé дыхание свое. sa respiration. И человек стал душою живою. Et la personne est devenue une âme vivante. Амен. Amen. Итак, то есть Voilà. уровень человека Le niveau de l'homme, это не уровень Бога. ce n'est pas le niveau de Dieu. Поэтому все люди, Voilà которые pourquoi пытались стать богами, они пали, потому что Бог дал только часть себя, но не всего себя в человека вложил. tous les humains qui voulaient être comme Dieu, ils se sont tombés parce que Dieu ne leur a pas donné tout, il a donné seulement une partie de lui-même. И часть Божья, которую Бог дал, это дыхание Его. Une partie de Dieu qu'il a donnée à l'homme, c'est sa respiration. И это уже Его отличает от остального часть творения. Et c'est ce qui fait déjà la différence de l'homme avec d'autres créatures. Значит, в человеке Voilà pourquoi dans la personne, dans есть l'homme, уже часть божества. il y a déjà une partie divine. Амен. Amen. Есть часть божества в тебе и во мне. Il y a une partie divine en toi et en moi. Есть часть. Il y a une partie. Поэтому человек не всезнающий. Voilà pourquoi la personne ne connaît pas tout. И эту часть, которую Бог дал тебе, Et cette partie que le Seigneur t'a donnée, Он дал мне, qui m'a donné également, это для того, чтобы ты мог находить Его. c'est pour que nous puissions trouver Dieu. Амен. Amen. То есть то, что Бог вложил в тебе, цель этого, Ce que le Seigneur a investi, a mis en toi, чтобы ты мог находить Его. et il a fait cela pour que tu puisses le retrouver, le Потому chercher. что для твоего существования, для твоей жизни, тебе Он нужен. Parce que pour ta vie, tu as besoin de Dieu. И было бы это как скажем, некорректно, если бы Он сотворил и не дал бы тебе возможность находить Его. Ça aurait pu être pas correct si le Seigneur t'a créé, il t'a pas donné la possibilité de le chercher, de le trouver. Бог есть Дух. Dieu, c'est un esprit. Поэтому кто поклоняется, кто ищет Бога, мы должны найти Его в Духе прежде всего. Voilà pourquoi celui qui le cherche doit le chercher d'abord en esprit. Поэтому Дух Божий в тебе, Дух Божий во мне. Voilà pourquoi l'esprit de Dieu est en toi, il est également en moi. Земля La terre, – это перевод слова Адама. il est traduit comme le mot Adama. Человек – это Адам. L'homme, c'est Adam. Из Адама De Adama, Бог сотворил Адам как человека и положил, и дал ему как
подобие. Dieu a créé Adam et il a fait comme. Теперь, Maintenant, имея эту подобие, avoir cette ressemblance, у нас есть все атрибуты, чтобы начинать действовать как Бог, но не словно будучи Богом. et nous avons, ayant cette ressemblance de Dieu, nous avons tous les attributs de fonctionner comme Dieu, mais n'étant pas égal à Dieu. Мы не боги, Nous ne sommes pas Dieu и мы никогда не станем Богом. et nous ne serons jamais Dieu. Аминь. Amen. Но у нас есть, Mais nous avons, из того, что Бог в нас вложил, у нас есть те же самые как рычаги. du fait que le Seigneur a mis en nous, nous avons également les mêmes attributs divins. Что мы можем действовать, Que nous pouvons как agir Бог действует. comme le Seigneur, comme Dieu agit. И Бог во время творения, Он сказал слово «сотворим», Он сказал слово «и стало». Et au moment de la création, le Seigneur a prononcé les mots, il a dit créons. Il a juste prononcé une parole et cela s'est réalisé. Точно так же De la même и manière, сегодня et aujourd'hui, ты и я, мы люди. toi et moi en tant des humains, des hommes, Если мы находимся в правильном расположении, как Бог желает, чтобы мы были, si nous sommes dans la bonne position par rapport à la volonté de Dieu, то нам тоже et nous pouvons également дано эту власть, эту возможность, эти привилегии действовать точно, как Бог действовал. il nous est donné également le privilège et la puissance de travailler, d'agir comme Dieu agissait avec la parole. Бог сказал, и сказал Бог, да будет. Dieu a dit et que cela soit fait. Другими словами, всегда слово должно предшествовать каким-то действиям. Cela veut dire qu'il y a toujours la parole qui doit aller en avant une action. Бог сказал. Dieu a proclamé, il a dit. И мы с тобой также Et toi et moi aussi, имеем nous avions от Бога, de la part de Dieu, исходя из того, что мы имеем внутри себя, эту божественную, так скажем, качество, du fait que nous avons, toi et moi, à l'intérieur de nous, une qualité divine, мы также можем действовать точно, как Бог действовал. nous pouvons également agir comme Dieu avait agi. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. я просто показываю или же позиционирую Бога, если мне позволено такие слова говорить. Потому что кто я, чтобы Бога позиционировать? Но я повторяю, что мы иногда хотим объяснить что-то, которое нашими словами запасом мы не сможем до конца объяснить. Et j'essaie juste ici de positionner Dieu. Qui suis-je pour positionner Dieu? Parce que souvent, en tant qu'humains, nous voulons expliquer des choses que nous n'avons pas assez de vocabulaire pour l'expliquer. Qui suis-je pour le faire? Но просто мы понимаем, не то, что Бога позиционировать нет, наоборот. Я хочу, чтобы мы, люди, себя позиционировали по отношению к тому, который я не могу позиционировать. Et j'aimerais juste que nous, en tant qu'humains, que nous nous positionnons par rapport à celui que nous ne pouvons pas positionner, qui est Dieu. По физике все очень просто, или по математике, нет разницы. La physique ou bien les mathématiques, tout est simple. Есть стул и стульчик, два стула, S'il y a deux chaises, очень просто. c'est très simple. Если я не могу измерить отсюда туда, Si je ne peux pas mesurer d'une chaise à une autre chaise, мне нужно отсюда измерить сюда. et dans ce cas, je dois mesurer de l'autre chaise à l'autre. Аминь. Amen. Так как я не знаю позицию Бога, чтобы отсюда начинать его мерить, посмотреть, как мы, Du fait que je ne connais pas la position de Dieu pour commencer à mesurer, мне нужно, как человек, посмотреть снизу. et moi, en tant qu'humain, je dois regarder Кто d'en bas. я, человек? Qui suis-je comme humain? Аминь. Amen. И я понимаю, как человек, что Бог выше меня. Et je comprends comme humain que Dieu est au-dessus de moi. Он выше меня. Il est au-dessus. Оказывается, что я сотворен Apparemment, j'ai été créé не для себя. pas pour moi-même. А мне казалось, Je pensais я здесь для своей жизни. que je suis ici pour ma vie. Казалось, Je pensais, я здесь для моих целей. je suis ici pour mes objectifs, pour mes buts. Казалось, Je pensais что я здесь, чтобы заполнять землю. que je suis ici pour remplir la terre.
Во всем, что я сказал, Dans tout ce que je viens de dire, нету ничего неправильного. il n'y a absolument rien qui n'est pas correct ou bien juste. Все правильное. Tout ce que j'ai dit est juste. Только когда самые две правильные условия соблюдаются. Мы сотворены для Него, и чтобы воздавать Ему славу. Et c'est seulement pour que les deux premières conditions soient vraiment respectées. Nous avons été créés pour lui et nous avons été créés pour lui rendre la gloire. Амин. Аминь. Вот когда эти две, они явно обозначены в нашей жизни, Si ces deux conditions sont bien exprimées dans nos vies, Бог не против. Забудь своей жизни. Потому что, когда ты будешь строить свою жизнь, ты все равно будешь понимать, что слава Богу. et le Seigneur ne sera pas contre que tu puisses améliorer ta vie parce qu'il sait quand tu vas le faire, tu vas lui rendre la grâce du fait qu'il le То есть, fait. когда наша жизнь, мы понимаем, что есть Бог, есть кто-то, есть личность, которому я обязан. Не потому, что Он без меня там страдает или умирает от, я не знаю, от недомогания, от скуки, я не знаю. Но потому, что мне нужен Он. Et quand je comprends la position de Dieu et je comprends que pour ma vie, j'ai besoin de Dieu et pas que lui qui a besoin de moi, c'est moi plutôt qui ai besoin de lui pour bien vivre ma vie. Творение не сможет жить без Творца. La créature ne peut pas vivre sans le Créateur. Вернее, некоторые люди питаются, скажем так, творение не должно жить без Творца. D'autres essaient de dire que la créature ne doit pas vivre sans le Créateur. Тебе и мне нам нужен Бог. Toi et moi, nous avons besoin de Dieu. Amen. Amen. Нам, тебе нужен. Toi et Мне moi, нужен Бог. moi j'ai besoin de Dieu. Мне нужен. Moi, j'ai besoin de Dieu. Тебе нужен Бог. Tu as besoin de Dieu. Библия говорит, что только безумец говорит в своем сердце, Бога нет. La Bible déclare ce seulement des personnes qui sont insensées, qui disent dans leur cœur que Dieu n'existe pas. Это не я говорю. Ce n'est pas moi qui le dis, Это Библия говорит. c'est la Bible qui le И он dit. дает даже конкретную, так сказать, квалификацию, да, что он безумец. Il donne même la qualification, il dit que cette personne est insensée. Что Бога нет. Как это? De Ты dire, de penser que откуда Dieu взялся? n'existe pas. D'où tu as Как? appris? Comment? И Библия называет это безумием. La Bible l'appelle l'insensé. Но безумием не заключается просто то, что человек говорит. То есть безумец говорит в сердце своем, и все, что в сердце, это составляет потом жизнь человека. То есть потом всей своей жизни он как бы говорит, потому что жизнь тоже говорит, что Бога нет. Insensé, ce n'est pas seulement ce que la personne dit, mais c'est ce que la personne a dans son cœur. Et si cela est dans le cœur de la personne, cet insensé va se réaliser dans toute sa vie pour dire que Dieu n'existe pas. Бог есть. А? Dieu existe. Он вне творения. Аминь. Il est hors de la И créature. ты и я, мы созданы. Toi et moi, nous avons été Им. créés par lui И для Него. et pour lui. Знаете, можно будет создан Tu кем-то. as été créé par quelqu'un. Ну, смотрите, микрофон Le microphone кем-то создан. a été créé par quelqu'un. Аминь. Amen. Но сейчас это для меня. Mais maintenant, aujourd'hui, c'est pour moi. Вы понимаете Vous разницу? comprenez la différence? То есть можно создать что-то, On peut créer quelque chose, но не обязательно для себя. То есть ты mais c'est pas создал просто, obligatoire чтобы... pour soi-même. Но Бог создал человека вот, для себя. Он собственник. Dieu a créé l'homme pour lui-même. C'est lui le propriétaire. Кто этот микрофон там нарисовал, там чертежи, запатентовал, классно все. Но он создал все. Я создал один микрофон, только я буду петь по всему миру, только тогда это будет для него только. La personne qui a créé le microphone, qui a dessiné le microphone, s'il pouvait dire que j'ai créé seulement pour moi-même, dans ce cas, c'est lui qui allait l'utiliser. Mais par contre, c'est moi qui utilise ce microphone que lui, il a créé. Он создал, Il a créé но для меня. pour moi. На данном этапе скажу. En ce moment-là, c'est ce que Я je peux купил, dire. это для меня. J'ai acheté, Но ça Бог m'appartient. так не сделал, нет. Dieu n'a pas fait de la même sorte. Он создал, и Il он a créé говорит, et il dit, для pour меня, moi, j'ai créé. не для кого-то другого. Pas pour une autre personne. Поэтому, дорогие братья и сестры, Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, эта тема продолжается. Я ce просто thème continue. я говорю, тема божественный порядок. Это правильный порядок вещей в жизни. On parle de l'ordre divin pour Поэтому Библия avoir... говорит, что возлюби, какой наибольший заповедь? Возлюби Бога. Et То on есть demande Бог на первом месте. quel est le plus grand commandement. Il faut mettre Dieu au Tu premier comment, niveau. надо начинать от Бога. Il faut commencer avec Dieu.
Да, ты можешь не понимать, как это Peut-être так. tu ne comprends pas comment le faire. Как я сказал, Comme je l'ai dit, Бога есть то, что нам открыто, есть то, что нам не открыто. en Dieu, il y a quelque chose qui nous est ouvert, il y a d'autres qui n'est pas ouvert. Научим путем это бери меня, почему так, почему. Я точно, честно, не знаю, но я знаю одно. Бог меня сотворил, и мне так легче. Si tu essaies de me demander à te démontrer scientifiquement comment il m'a créé, je ne sais pas. Mais je peux te confirmer que Dieu m'a créé. И Он меня сотворил не для меня, даже не для моих родителей. Il ne m'a pas créé pour moi-même ou pour mes parents. Только подумай, даже не для родителей. Et c'est un peu de penser, il a créé pas même pour tes parents. Сначала для себя. Il a créé d'abord pour lui-même. Только. Ну, потому что если человек поймет это правильно, Parce que si la personne comprend de façon comme il se doit, тогда он будет слушать то, что Бог, и Бог говорит, почитай родителей il твоих. va écouter ce que le Seigneur lui dit parce que le Seigneur dit honore tes parents. Вы понимаете, о чем речь идет? То есть, Comprenez de quoi on parle. когда Бог, в кавычках, на своем месте, Quand le Seigneur, entre parenthèses, est mis à sa place, порядок l'ordre начинает приходить. commence à Жизнь. descendre dans ta vie. Порядок начинается с Бога. L'ordre commence avec la connaissance de Dieu. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous ensemble. Скажешь, пастор, неужели все это собрание, сегодня мы пришли, чтобы знать, что Бог есть? Quoi, tu vas me dire, pasteur, aujourd'hui c'était juste pour connaître que Dieu existe. Знаете, это важное слово Ça для veut- себя. C'est une parole très importante pour moi-même Потому что ты укрепляешь еще, ты имеешь твердую основу. parce que tu as plus de base là-dessus. В этом году мы будем расти. Некоторые учения будут сложные, твердую пищу, но нам нужно. Et cette année, nous allons grandir. Il va y avoir la nourriture qui sera un peu forte. И эта тема, я говорю, что это очень важная тема, божественный порядок. Et je dis ce thème qui est l'ordre divin est un thème très У important. нас еще будет еще два, как называется, еще два воскресенья еще будет эта тема. Nous allons voir encore la suite dans les 2 prochains dimanches. И мы посмотрим Nous allons дальше. voir ensemble. Мы посмотрели позицию человека и Бога. Потом мы Nous avons сможем vu. смотреть дальше. Après, nous Что allons же voir Бог дает человеку. qu'est-ce que le Seigneur donne à l'homme. Мы немножко тоже посмотрим семью. Nous allons également voir la famille. То есть мы посмотрим определенные аспекты вещей, которые... Вот как Бог сотворил, вот как все шло. Nous allons voir certains aspects, comment Dieu a créé, comment cela se passe. Не сначала семью Бог создал. Le Seigneur n'a pas créé d'abord la famille. Человек, чтобы человек был с Богом, а потом дал семью. Il a d'abord créé l'homme pour que l'homme soit avec Dieu et par la suite, il lui a donné la famille. То есть есть порядок. Il y a l'ordre. Чтобы человек, то есть будь с Богом, потом имей Que семью. la personne soit avec Dieu et par la suite avoir la famille. То есть есть Божий порядок во всех вещах. Il y a l'ordre divin dans toutes Если les мы choses. соблюдаем это, Et si nous le respectons, то, честно, многие вещи, многие напрягов просто они снимаются иногда. vous allez comprendre que beaucoup des compréhensions que nous avions vont tomber d'elles-mêmes. Аминь. Amen. Давайте помолимся. Nous allons prier. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Мы благодарим Тебя за это собрание и за Твое Слово. Nous te remercions pour aujourd'hui et pour ta parole. Господь, Твое Слово живо и действенно. Seigneur, ta parole est vivante et elle agit. Твое Слово живо и действенно. Ta parole est vivante et elle agit. Ты от начала суши. Tu es du début la source. Ты безначальный. Tu n'as pas le commencement. Ты всезнающий. Tu connais tout. Ты вездесущий. Tu es omniprésent. Ты Бог, который творит все, что Он хочет. Tu es le Seigneur qui crée tout ce que tu veux. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions что Ты сотворил que нас. tu nous as créés. Ты сотворил меня. Tu m'as créé. Ты сотворил каждого человека Tu as créé chaque humain для себя прежде всего pour toi-même d'abord и для Твоей славы. et pour ta gloire. Научи нас, Господи Боже, Apprends-nous, Seigneur,
понимать это. comprendre cela, Жить для тебя и для твоей славы. vivre pour toi et vivre pour ta gloire. Этим самым De cette même manière, мы соблюдаем тот порядок, который тобою установлен. nous respectons l'ordre que tu as établi И мы получаем в обратное et nous recevons en retour жизнь, la vie, настоящую жизнь, la vraie vie, в которой наши нужды восполняются, dans laquelle nos besoins sont répondus, в которой мы видим благословение Божие, dans laquelle nous vivons, nous voyons les bénédictions de Dieu, в которой мы видим постоянную руку благодеющего Бога. dans laquelle nous regardons, nous voyons de façon permanente la main de Dieu. Спасибо тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Мы каемся, Et nous demandons pardon. что иногда мы строим свою жизнь, словно тебя нет. Parfois, nous essayons un peu d'organiser notre vie comme si tu n'existais pas. Мы строим свою жизнь, Боже, на каких-то вещах, которые неустойчивые. Nous organisons notre vie en se basant sur des choses qui n'ont pas de fondement. Господи Боже, Seigneur, мы живем словно nous vivons comme si мы хотим дестабилизировать Твой трон. nous voulons déstabiliser ton trône. Господи, прости нас. Seigneur, nous demandons pardon. Ты остаешься Богом и без нас. Tu demeures Dieu, même sans nous. Ты до нас был Богом. Avant nous, tu étais Dieu. Ты сейчас Бог. Maintenant, tu es Dieu. И ты всегда будешь Богом. Et tu seras toujours Dieu. Научи нас, Господи, Apprends-nous, Seigneur, приближаться и возвращаться к Тебе. approcher et retourner vers toi. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Дорогие братья и сестры, мы можете дать Богу славу, слава Богу. Chers frères et sœurs, on peut Alléluia. acclamer pour le Seigneur. Дорогие братья и сестры, Бог благ. Аминь. Chers frères et sœurs, le Seigneur est bon, il est merveilleux. Просто давайте приведем свою жизнь именно к такому порядку. Mettons juste de cet ordre dans notre vie. Никогда не думай, Ne pense jamais что если я ему не служу, que si je ne sers pas, то ничего, его дело остановится. il y a quelque chose dans son ministère qui va s'arrêter. Если я как пастор буду думать, что если я не буду служить, Moi, comme pasteur, si je veux penser, si je ne veux pas servir Dieu, эта церковь не будет. et que l'église ne va plus exister, Бог поднимет другого. le Seigneur va élever un autre pasteur. Поймите, Comprenez? это просто. C'est aussi simple que cela. Поэтому написано в Библии, что если вы замолчите, то Бог может даже из камней. Et le Seigneur dit, il est écrit dans la Bible, même si jamais vous vous taisez, le Seigneur peut élever les voix des pierres. То есть это показывает нам что-то абсурдно, да, как это камень Comme c'est будет absurde. петь. Comment la pierre peut chanter? Это другими словами, D'autres mots, ça veut dire Бог может все сделать. Если ты не хочешь, Он сделает по-другому, но Он сделает то, что Он хочет сделать. que le Seigneur peut tout faire. Même si toi tu ne veux pas, il peut faire à sa manière à lui. Прискорбно, сложно, трудно Il est très difficile осознавать, de reconnaître что Бог хотел, чтобы я это делал. que Dieu veut que je fasse cela. Но я это не сделал, я не делаю это. Et que je ne l'ai pas fait et que je ne le ferai pas. А это все равно делается. Et cela se fait quand même. Нету больше печали, да, если я могу, если, печали, Il n'y a pas quelque chose qui vous donne plus de pitié чем осознать, что Бог хотел, чтобы я этим занимался. de reconnaître que le Seigneur voulait que je puisse faire de cette façon. И по-человечески мы всегда мыслим так, как люди. En tant qu'humains, nous pensons toujours comme des humains. Если я не сделаю, Et si je ne le fais pas, второй раз вернется. ко мне, попросит еще. la deuxième fois, ils vont revenir. Помой посуду, пожалуйста. On te demande de laver les assiettes. Занят. Je suis occupé. Ну, пожалуйста, ну помой посуду. Ну, грязно уже S'il посуду. vous plaît, les assiettes sont... La vaisselle est sale, lave. Пожалуйста, On te demande пожалуйста. pardon, lave les la vaisselle. Все. Потом мама сама пошла помыла посуду, или папа, там нет разницы. Après, papa ou maman, il n'y a pas de différence, c'est parti laver les Бог очень vaisselle. просто. Зила нет, зила нет, зила нет. C'est simple chez le Seigneur. Tu dis fais ça, Иди fais, туда, tu иди сюда, refuses. пожалуйста, другого человека. Et Зила. il appelle une autre personne de demander de faire et cela se fait. Вы понимаете, о чем речь идет? Comprenez de quoi Бог je parle? найдет. Le Seigneur va trouver une autre Если не мы, то C'est других pas Бог nous. найдет. Le Seigneur va trouver d'autres personnes.
Но честно, как хотелось, чтобы это были мы. En vérité, j'aimerais que ce soit nous qui Amen. allons répondre à Хочется, чтобы l'appel de именно Dieu. мы были. Je veux que ce soit Пусть nous другие autres. тоже придут и вместе с ними Que будем. d'autres viennent, qu'ensemble on puisse se servir. Но я не хочу Je ne veux pas que быть отдельно и смотреть. je sois de séparer et regarder. Нет. Non. Но слушайте, и никогда не поздно с Богом. Vous savez, avec Dieu, il n'est jamais trop tard. Аминь. Amen. И если это было такое мое поведение, мои мысли, то я могу покаяться и к Богу вернуться. Et si cela était mon comportement avant, je peux demander pardon et revenir auprès du Seigneur. И Бог восстановит тебя, Et Бог le восстановит Seigneur va меня. te rétablir. Аминь. Amen. Он восстановит. Il va te rétablir. Он восстановит. Il va te rétablir. Только возможно, Seulement тут la будет possibilité. немножко сложнее, потому что Бог захочет посмотреть на твою верность теперь. Parce que le chemin sera peut-être un peu plus difficile parce que le Seigneur va chercher à vérifier ta fidélité. Аминь. Amen. Но знаете одно, Vous savez есть une Бог. chose, il y a Dieu. И наша жизнь И в Его notre руках. Наше дыхание Amen. в Его руках. Notre respiration se Все, trouve en ses кем мы mains. есть, Tout чем ce мы que nous являемся, чем мы обладаем Tout ce que nous avions, от Него. c'est de lui que ça vient. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит нас. Que le Seigneur nous bénisse. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.